Всем привет, друзья, коллеги. Мы живем и работаем в городе Пинске. Это Республика Беларусь. Сегодня понедельник, 17 октября. Вот. Мы на сегодня положили наши перемычки, которые залили в субботу. Вот они подсохли, высохли. Уложили, также закрепили на каркас минерит, вот, потому что расстояние очень малое получается, и ничего здесь больше не поставишь. Вот видите, вот сами. Вот. Оставили такие зазоры, пару миллиметров для расширения и нагревания топки, вот, чтобы был вентилируемый зазор. Так, вот наша двухсторонняя топка, это мои ноги, там будет зал. Вот. Также зашили стенку, которая от зала гипсокартоном, прорезали канал для крючка. Вот. Также уложили ряд кирпича, на который будет ставиться такой деревянный карниз. Сверху гранитной плиты не будет, вот, а просто будет деревянное основание, от которой отходит сам карниз. Вот, и будет так хорошо. Сейчас вам покажу, что в зале. Вот, вид зала получается. Вид зала так будет тоже. Вот, выход вен канала. И вторая перемычка. И также минерит. Вот эти зазоры, которые я вам говорил, вот здесь они идут на топочкой. Вот. Вот такие вот. Это минерит, фиброплита. Мы крепим на саморезы. Сзади каркас. Обычные гипсокартоновые и профиля будут все вешаться. Ну все. Всем пока. До завтрашнего дня. Как завтра будем делать, сниму. Вот друг нам пришел. На улице замерз он, вот, и Эдика принес в хату, в дом погреться. Вот. Ну все, всем пока. Завтра мы увидимся. Всем привет, друзья, коллеги. Сегодня среда, 19 октября. Мы приехали на объект и сделали монтаж гофры, жарпочной гофры. Вот. Ее провели сквозь модульный блок. Мы в нем болгаркой делали уширение, чтобы она свободно прошла. Вот. Я считаю, что это очень хорошо и удобно, потому что есть жесткая фиксация, чем делать из нержавейки или чего-либо. Блок сам по себе сильно греться не будет. Вот. Еще дополнительная изоляция. Еще вам покажу верхнюю крышку, которая перекрывает вход напрямую в трубу. Вот, видите, она для дополнительной тяги, вот, и для усиления тяги сделана с отверстиями. Вот, сейчас мы ее поставим. Эдик уже подготовил дверцы пробной топки. Мы хотим все проверить на герметичность, вот, чтобы все в порядке было и не поддымливало. Сейчас мы затопим. Уже разгорелось. Сейчас я пойду на второй этаж проверю, потому что у меня садится батарея, надо быстро снять. Мы поднялись на второй этаж. Вот здесь все и изолировал утеплителем. Еще положу фольгированный утеплитель с фольгой. Все сделаю полностью, чтобы было герметично. И здесь в коробе будет лючок для подачи горячего воздуха в комнату. Вот. Здесь все перекроется, будет типа как стоять как тумбочка. Вот так мы уж работаем. Я думаю, что мы сегодня не успеем, то что придется еще остаться на завтра делать шаблоны под. Снимаю на телефон, так как уже села камера. Вот, показываю. Мы тут сделали термокамеру.
Вот, все полностью проклеили, там сделали все. Здесь выход у нас получается с первого на второй этаж и входит в трубу. Здесь будет выходить горячий воздух, а если это малое отверстие, мы сделали с профиля трубочку, вот будет выход там, такой выход. Вот здесь будет. Вот я сделал. Это будет как декорация будет. Вот. Сюда что-нибудь красивенькое такое сделается, и все хорошо будет. Так, теперь мы все это зашиваем. Положим сейчас еще лист сюда утеплителя, типа крышку, и перекроем все гипсокартоном. Все, и у нас получится вот так. Вот, будет так красиво. Это детская комната маленькой хозяйки, чтобы было тепло и уютно. Все. Вот. Как хорошо, что два стекла, и оттуда видно, и отсюда. Там Дима сидит, смотрит. Как горит. Всем привет, друзья, коллеги! Сегодня 20 октября, мы закончили объект. Мы сделали монтаж двухсторонней чугунной топки. Еще всех поздравляю с прошедшим праздником, Днем Печника. Желаю всем успехов в работе, новых и творческих идей, ну и всего самого наилучшего. Вот. Мы сегодня сделали короб до конца, зашили его гипсокартоном, вот так он выглядит, получился, поставили сверху шибер. Вот. Заказывали часть шибера с Минска, а вот уже здесь в Пинске мы уже у нашего кузнеца доваривали все это дело. Вот. Сделали шаблоны под деревянные полочки. Ну, здесь будет такая квадратная балка. Вот. Это получится низ будет это 12, вверх 17. Вот. И снизу немного помучились, как есть такая пословица: 7 раз отмерь и 1 раз отрежь. В нашем случае это 1 раз надо камень отрезать, а фанеру можно и раз 7 и 10 резать, потому что камень очень дорогой. Вот. Здесь мы бортик сделали 6 сантиметров. Вот. И здесь просто боковые будут обычные полочки. Мы их сделаем прямо, закажем, а уже сами их прорезем и по месту обрежем. И сам рез прячется камнем. Вот. И здесь то же самое, просто будет обычная такая красивая деревянная полочка и утолщение в 6 сантиметров. Вот. Завтра мы поедем, завезем эти шаблоны наши. Вот. И там еще с другого камина мы завезем тоже, чтобы нам все уже делали вместе. Завтра мы отдыхаем и в субботу поедем на новый объект. То, что всем до встречи, пока. Всем привет, друзья, коллеги. Сегодня суббота, 22 октября. Мы приехали на новый объект. Наша задача стоит отреставрировать старый камин и плиту. Камины, скорее всего, не рабочие, потому что труба, как вы видите, узкая. Вот она получается 4 кирпича, а внутри где-то 13 на 13 будет, и вставлена гильза. Тем самым заушен сам дымоход. Сейчас мы пройдем в дом, и я покажу, что с печкой и с камином. Вот мы пришли в дом. Я раньше сюда приезжал, плита здесь была. Я ее смотрел, она как бы в хорошем состоянии. Кирпич в топке целый, ей мало пользовались. Вот. Ну, сначала мы разберем эту плитку. Вот. Плитку собьем ее. Здесь, скорее всего, поставим красивые кованые дверцы. Также обрамление на духовку сделается. А вот сам камин. Вот. Я думаю, что он, скорее всего, не работал. Но мы сейчас проверим, когда вытащим задвижку, она не поднимается. Вот. И попробуем его затопить. Вот. Проверим тягу. Ну, я думаю, что что-то интересное сделать получится. Вот. Сейчас мы и разберем, посмотрим. Вот.
Ну все, мы делаем. Вот мы растопили камин, полный дом дыма. Вот, видите, как он все равно дымит, видите, вот. Если он бы работал, то в середине не залаживали бы все плиткой, вот, и не оставляли его как декорацию, а просто топили и использовали бы по назначению. Даже при открытом подвале, оно все равно, видите, как бы тянет, но дунет ветер, малейший ветер, и все равно, видите, крутит. Вот, видите, все равно, вот и дым пошел, видите. И даже вылетают искры. Ну, то, что будем, да, однозначно переделать. Видите, сколько дыма, вот как дым идет с камина, вот как дым идет, видите, полностью вылетает. Сейчас надо все открывать, проветривать все помещение, тушить этот камин. Ну, я думаю, что мы сделаем его красиво, все в порядке будет, немножко прохладно, но ничего, как будем делать отделку, поставим обогреватели, и все в порядке будет. Все, ждите продолжения. Мы растопили плиту, ну, тяга в плите относительная, нормальная, как бы тянет, все в порядке. Давно уже печка не топилась, наверное, не работала. Сейчас вам покажу, что на улице там с трубой. Вот там тянет. Трубу будем все равно и разбирать. Вот мы на крыше, конечно, сильный ветер, мне пришлось одеть куртку красную, она более теплая. Как всегда нас опять выручает машина, мы привязали при цепному веревку для подстраховки лестницы. Вот сейчас вид такой красивый, все приближается к зиме, все уже готовится, дача тоже, трубу тоже сейчас будем разбирать, она еле держится вся уже, видите, сыпется основание. И снизу Эдик уже лезет и с молотком на разборку трубы, как на крепость, поднимается по лестнице, и вместо орудия у него молоток. Вот, и он будет бороться с нашей трубой. Все, разбираем. Ну-ка, растопи. Все, дело положено. Вот, мы будем делать сейчас, разбирать. Ну все, ждите продолжения. Ну вот мы на сегодня закончили, я немного грязный, вот, ну ничего страшного, я помоюсь уже дома. Вот мы разобрали старую плитку, сняли, разобрали саму трубу. Вот. Здесь она была в 4 кирпича. Вот. Там вот видно, дальше идет труба. Укрыли там клееночки, немножко на дырявая, ну ничего, главное, что дождь это и не попадает. В понедельник приедем, уже привезем уже кирпич, все остальное. Затопили сам камин просто без трубы. Тяга хорошая, просто была заужение. Вот. Этот кирпич был криво, мы его сняли и вот этот снимем. На улице дождик идет целый день. Вот мы мусор сгрузили в мешки и вынесли на улицу. Вот. Я еще переживаю, чтобы я выехал. Ну, как я буду выезжать, Эдик снимет, вот, покажет. Ну все, всем пока, спасибо, что смотрите мои видео, ставите лайки, классы, комментируйте. Я и дальше буду стараться выкладывать новые и интересные видео. Все, всем пока, до понедельника. Сейчас Дима будет выезжать.